Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас технический кружок автодела. Значит, тема сегодняшнего занятия у нас замена подшипников коленчатого вала ВАЗ-2110. Мастер производственного обучения Струнин Александр Васильевич. Цели нашего урока сегодняшнего – образовать, сформировать обучающие знания, умения, навыки по приему разборки, сборки кривошипно-шатунного механизма. Развивать мыслительную деятельность, обучающихся, сообразительность, техническое мышление. Итак, приступим. Итак, ребята, прежде чем добраться до подшипников коленчатого вала, нам нужно будет что сделать? Это снять, значит, крышку клапанов, открутить ГБЦ, то есть головку блока цилиндров. Потом уже мы добираемся до блока цилиндров, самого блока. Далее, потом что нам нужно сделать? Открутить картер нижний, где у нас находится масло, скопление масла, чтобы добраться уже до крепежных материалов, именно шатунных шеек и самого коленчатого вала. Далее, потом мы уже можем иметь доступ полностью, когда не будет вот этой верхней части, полностью ГБЦ с крышкой, чтобы когда будем собирать, свободно можно было вставлять поршня с новыми, допустим, кольцами и одевать уже на шейки коленчатого вала, шатуны. Также обязательно, когда мы меняем, то есть уже полностью разбираем блок цилиндров, да, вплоть до коленчатого вала, то мы все прокладки заново будем при сборке менять, новые. Эта прокладка у нас идет картера, прокладка головки блока цилиндров. Ну, если же здесь прокладка плохая на крышке клапанов, то и здесь, естественно, тоже заменим. Так, еще, ребята, когда будем менять вот эти вот вкладыши, подшипники, да, то мы обязательно должны их устанавливать замок к замку вкладыши, чтобы потом у нас их в дальнейшем не провернуло. Это обязательно, запомните. Теперь еще кольца, когда будем устанавливать новые, обязательно нужно их устанавливать так, чтобы они, прорези не совпадали друг с другом, были направлены в разные стороны, для лучшей компрессии. Какие обычно бывают типичные дефекты коленчатого вала? Износ и задиры поверхности коренной и шатунной шейки. Вот показано здесь возможные повреждения. Это у нас, вот посмотрите, обратите внимание, трещины на коленчатом валу, самого же на шейке, да? Задиры большие на шейке коленчатого вала. Когда у нас образуются трещины, коленвал уже приходит в негодность, он расточке уже не подлежит. А вот когда образуются задиры на коленчатом валу, можно его еще восстановить с помощью расточки коленчатого вала. Обязательно надо проверить визуально на исправность или повреждение поршней, колец и маховика. На поршнях что может быть? Поршень может прогореть или образуется нагар в местах расположения колец поршневых. Кольца могут быть трещины или обломаны колечки, кусочков колечек. Маховик, зубья проверяем, целостность всех зубьев или износы. После того, как все проверили, приступаем к проверке самих вкладышей, то есть подшипников. Также обратите внимание, вот здесь вот показано на рисунке, как сильно изношены вкладыши. Эти вкладыши уже, конечно, негодные, они подлежат замене. Но если уже у нас
образовалось такие задиры на вкладыше, то, конечно, естественно, это будет и на самом коленчатом валу повреждение. Поэтому надо будет нам восстановить коленчатый вал с помощью расточки и приобрести вкладыши. Если коленвал был стандартный, то вкладыши размером 0,25. При установке новых вкладышей замок к замку. Как это понять? Вкладыши устанавливаются, обратите внимание, стрелочкой на рисунке показано. Вот здесь замочек на вкладыше и замочек на бугеле. Обязательно устанавливается замок к замку. То есть, когда мы одеваем бугель на корпус коленчатого вала, то мы обязательно вот этот замочек должен соприкасаться с этим замочком. Если же мы неправильно установим вкладыши, то при работе двигателя их обязательно провернет. Провернет, и опять же все придется выполнять работу заново. Так, установка поршней с шатунами в блок цилиндров. Обратите внимание, поршня устанавливается сверху, где устанавливается у нас головка блока цилиндров. Не снизу, а сверху. Устанавливается сверху. При установке используем специальный зажим колец и молоток с деревянной рукояткой. Здесь зажимаем поршень с кольцами специальным зажимом и потихоньку подстукиваем деревянной ручкой по поршню, чтобы поршень у нас сел в сам цилиндр. Обязательно обратите внимание, при установке колец поршневых надо обязательно, чтобы кольца у нас, как показано было на видео, были в разные, то есть прорези колец должны смотреть друг от друга в разные направления, чтобы они не совмещались. Тогда у нас будет хорошая компрессия. И не перепутать местами установки колец. Нижняя идет у нас маслосъемная, и потом идет два компрессионных вверх. Далее производится сборка у нас в обратном порядке полностью двигателя. Теперь здесь еще обратите внимание, на рисунке показано порядок протяжки головки блока цилиндров. Нумерация. Вот, допустим, первый болт затягиваем, потом второй, потом третий, четвертый и так далее. Теперь момент затяжки ГБЦ. Здесь показано вот на рисунке, обратите внимание, когда вы затягиваете болты головки блока цилиндров, вот показаны модели автомобилей. Ну, к примеру, возьмем ВАЗ-2110. Момент затяжки 20. Протянули. Это если мы используем обязательно ключ динамометрический. Далее, после протяжки 20, поворот 2 раза по 90 градусов. То есть еще дотягиваем мы по 90 градусов 2 раза каждый болт в том же направлении, в той же нумерации.
Если все понятно, вопросов нет, ребята. Спасибо за внимание. До свидания.